ждем сегодня с 10 до 11. Друзья, если у вас есть вопросы, присылать 9955. Ёб твою мать! Тихо, тихо, чего? Наши люди! Бюджет! Куда ты, блядь, а? Придурок, блядь. Ой, блядь! Сука, блядь. От одного вида во всех блюд. Блин, дурак вообще. Что случилось? Блядь! Блядь, господи. Вызывай скорую. Моего головного мозга, блядь. Просто. Ты вообще обезьяна, блядь.